Ну что, всем привет, зрители и подписчики моего канала. Сегодня я продолжаю проходить модификацию Stalker Ветер Времени, версия 1.3 для Stalker Зов Припяти. За перерыв серии я повысил немножко настройки, теперь модельки выглядят намного лучше. И все. И справился со звуком с контролера. Я предлагаю встретиться, пойти на блокпост, к мосту. И проверить там долговцев. Ну вот, кстати, вот баг был у меня с контролером, зависшим звуком. Его очень легко, оказывается, исправить. Нужно либо просто поспать, либо перейти на другую локацию, либо перезагрузить игру. Но это такие моменты багов. Эту собаку я проверял. Вот у нас обычный комплект, боевой такой. ТОС, ПМ и Глок 19, который дал нам Сатрап. Ну вот, сейчас мы сходим на блокпост. Посмотрим, не дадут ли нам новый квест. И сходим на основной квест сюжета. Ну, погода, конечно, слишком испортилась. Вот, кстати, из-за того, что я понял настройки, теперь погода выглядит намного лучше. СВТЦ пак в этом моде просто шикарен, по-моему. Так, мост мы опустили с вами в прошлой серии. Ты нам ничего нового не расскажешь? Ничего. Я предлагаю сходить к Сатрап. А, нет. Я бы предложил сейчас сходить на линейный квест. Ну, не на линейный, а на основной. Пройти через лихую тропу, через аномальную чащу. И через южную шахту пойти и разобраться с аномалией симбиот. Потому что нам нужно встретиться с ученой экспедицией. А мне кажется, что мы очень сильно тянем время. Поэтому предлагаю без замедлений просто пойти туда. Одновременно, может быть, и артефакты поищу. Но мне кажется, с таким комплектом никакой артефакт нам не попасть. Сделаем сейв. То, что, видите, по лесу разбросаны всякие аномалии. Вот просто воронка идет. Электрическая аномалия. Извините, небольшой пролаг. Просто разбросана аномалия по всему лесу. Достанем ТОС. Сделаем еще один сейв. И сходим, посмотрим на основной квест. А это кто? Такой красненький стоит. А это у нас кровосис. Давайте будем работать издалека. Я выключу фонарик, чтобы аккуратнее было. Аккуратно подойду. Куда это ты пошел? А вот зачем ты пошел? Мне такое не нравится. С двух пуль сдалека. Там еще и второй. Ну, конечно, первый отъехал, будь здоров, с двух пуль сдалека. Вот это то сделает, конечно. Так, на нас бежит второй. Прям вообще. То сделает вещи. С двух пуль сдалека уложить кровососа. Ну, вот от этого камушка. Аж до куда он попал? Аж до сюда, то есть вы поймите, какое расстояние. ТОС 34 делает вещи. А что там у него по убойности? Ну, максимальное повреждение. Что стало с лицом этого кровососа, немножко страшно подумать. Нас встречают сразу черепа. Давайте сходим. Уже выполнил квест. Сделаем еще один сейв. Потому что пока погода не испортилась. Так. Давайте посмотрим в бинокль, чтобы тут не было неожиданных сюрпризов для нас. Ну, вроде ничего тут такого нет. Поэтому аккуратненько сходим, посмотрим. Так, вернуться к леснику. А почему? На месте замеров не найдены ни ученый, ни проводник. Необходимо вернуться к леснику и выяснить, куда они могли подеваться. Ля как? Давайте, раз мы рядом с аномалией, мы проверим на артефакты ее. А артефакт тут есть. Ну вот. Где он? Я прям стою под ним. Мне кажется, что эта аномалия похожа, как в Stalker Зов Припяти. Помните, там был квест с артефактом, мы когда находили друга. Вот, то, что он тут сверху, я имею в виду. Ой. А вот и артефакт. Похоже на четки, если честно. Артефактов больше тут нет. Давайте посмотрим, как он называется. Четки. Ну, неплохой артефакт, я думаю. Но я думаю, что я его все равно продам.
И давайте, чтобы не делать вот этот большой круг, просто сходим до телепорта и телепортируемся к леснику. Мне кажется, так будет более аккуратнее и более быстрее. Опа. А вот кровосос с 2 выстрелов отъехал, между прочим. А тос не перезарядился, я понял. Настоящая. И еще одна. Их 2 тут. Это небольшой сюрприз. Еще... Сколько их тут? Все. 3 собаки на одной локации. Точнее, на одном месте. 3 пси-собаки. Надо последнюю найти, потому что, мне кажется... Или это было 2, и просто Тос не справился с ней. Давайте, я вот тут пострелял по ней. Еще одна. Вот, с выстрела она отъехала. Пустая собака была. И, конечно, у нас патронов еще не очень много. 6 патронов на ТОС. Надеюсь, больше тут никого для нас не будет. И вот сейчас надо будет спидраном, потому что тут вроде снорки есть. Или у меня уже ключи. Нет, тут нет ни снорков, ни электрохимеры, что странно. Давайте, оп, вот так. И телепортируемся. И оказывается, прямо перед домом лесника. Сходим к нему. И расскажем, что группа не найдена. Что молодо-зелено? Чего ты тут ищешь? Да так, зашел к тебе просто так. Я предлагаю сделать чуть-чуть погромче. Чуть-чуть погромче звук и чуть-чуть потише мелодию. Ну что, солдат, как твои дела? Не нашел ученых? Ученых не было возле аномалии. Эхей. Ты в этом уверен? Хорошо обыскал местность? Именно. Удивительный, проводник пропал. А вот это уже странно. Он ведь любую опасность за километр чует. Может и вправду случилось что? Ладно, солдат, я пойду тебе навстречу и пошлю кое-кого разведать края, либо сам схожу. Но ты мне будешь должен. Как что прояснится или зайдет в тупик, дам знать. Ждать новостей. Хорошо, буду ждать сигнала. Давайте, раз я не тут, я продам тебе хвосты. И щупальца кровососа и артефакт. И продам патроны. Мне кажется, так будет более выгоднее. И купим у тебя немножко дроби. Всего лишь 10 дроби. Ну, лесник. Как Доброго пути, сынок. А вода есть? Вода есть. Ну, всего лишь 16 патронов на ТОС. Так, ну у нас сейчас просто ждать. Я предложил бы сходить в Лиманск, потому что Сатрап вот у нас тут квест как раз, лагерь наемников. И Сатрап обещал нам по ПДА звякнуть. Давайте сходим, выполним квест найти какую-то информацию для наемников. Не балуй. Оружие спрячь. Да. И я бы забежал, посмотрел у тех ребят небольшой немного. Надеюсь, тут не заспавнился, но новый контролер. Так, у тебя ничего нет. Понял. Я туда не пойду. Кто прошлую серию смотрел, тот поймет, почему я туда не пойду. Там одна вещь меня до инсульта довела. Не, ну, конечно, с лесника шоки. Всего лишь 10 дроби у него было. Давайте сделаем под сейф. На кулак у нас там полная обойма и 52 патрона. Сейчас побежим до Лиманска. И, надеюсь, погода не испортится. На самом-то деле. И выполнил там квест долговцев. И, может быть, Сатрап нам что-нибудь и скажет. Погода еще как-то гудит, что ли. Ну, как будто выбор сейчас будет. Так, пробежал. Я аномалию вижу, я сразу понимаю, что я пробежал в долговцев почти. А это кто у нас за ребята? Одиночки. А куда направляетесь? В аномальную чащу. Ну, скорее всего, те одиночки, которые с экзоскелетом. Там мужик с экзоскелетом, у них эмочки там с прицелами. Они прям заряженные. Вот в прошлой серии мы опустили мост, что нам очень сильно облегчило задачу. И давайте встретимся уже на Лиманске, чтобы вы не смотрели скучную загрузку. И встретимся уже там. Так, ну что,
Мы продолжаем. Мы пришли на Лиманск и видим сразу нас встречают собачки. Давайте. С одной пули отъехала. Вот то свеч, конечно. Промазал. Аккуратно. А побыстрее можно? С пули. Да-да-да, давай. Тос прям вообще отличный ствол. Все с пули отъезжают. Ну я же видел, что тут куда-то... О, и как раз нам сатрап маякнул, что надо к нему зайти. Давай, подставь голову. Ну куда ж ты побежала? Голову подставь. Для красоты ты должна упасть с пули. Пустая собака. О. Так, надо аккуратнее быть, потому что у нас всего лишь 12 патронов осталось. А сатрап нам насчет работы маякнул. Мне кажется, что эта работа уже будет не такой, как остальные. Давайте, так как я уже тут пробегал не один раз, возьмем болт и просто побежим по пути, по которому я бегал. Вот так, аккуратно аномалии тут. Слишком аккуратно пройдем. Вот тут две аномалии очень близко, главное их вовремя успеть пробежать. И вот как раз нам сатрап говорил, что у них снайперы, и вон как раз стоит снайпер, стоит еще один, еще один. Вот этот что-то аж на взводе стоит, смотрит в стенку. Ну ладно. Опущу я оружие, чтобы не напрягать ребят. Кстати, вот почему-то вот он у меня не подсвечивается на радаре. Странно. Ну ладно. Сходим к сатрапу, давайте. Он нам маякнул, что у него есть какая-то работа, к нему надо заскочить. Давайте зайдем к нему. Привет, сатрап. Что у тебя за дело? У входа в Лиманск будет ждать один человек. Он должен передать мне кое-какую важную информацию. Нужно кого-то туда послать встретиться с ним. Желательно кого-нибудь проверенного и неприметного на вроде тебя. Кто-то шмаляет. Ну давай помогу тебе. Ну что так, побежали. Потом надо будет выполнить квест. Вот, взять какую-то информацию из лагеря наемников. Так что давайте пробежимся. Вот, ничего нам не дали. 15 тысяч у нас. Я думаю, что скоро мы поднимем денег и купим ствол себе получше, чтобы у нас не валялась Ксюха и ТОС. Не, ну ладно, ну ТОС шикарен. О, а я этот ящик почему-то не посмотрел. Вот, кстати, у нас уже один человек на радаре. Давайте сходим до него. Перепрыгнем и аккуратненько вот так. Сделаем сейф. А у тебя... Мосберг? От сатрапа держи, спасибо. Странно как-то. Даже не кодового слова. Странно для наемников, что у них нет кодового слова, чтобы забрать информацию, просто встретиться. Ну, также может прийти просто какой-нибудь рандомный сталкер и все. Ладно. Опустим этот момент. Так, мы выдохлись. Давайте будем идти обычным шагом. Сколько он весит? 3 килограмма контейнер. Вот, кстати, тут еще в этой модификации снять, вот есть отдельная кнопка снять прицел. То есть нельзя снять прицел с помощью... Как это правильно сказать? Ну, то есть написано вот снять, тут же типа разрядить и снять прицел. Тут отдельно надо снять прицел. Отдельная иконочка. Вот держи контейнер в целости. Посмотрим. Далее. Эй, это что за подстава? Что такое? Тут взрывчатка стоит, вот что. При открытии кейса рванет. Ты что мне тут принес? Ты взорвать меня решил? Отвечай. Ладно. Я ничего не знаю, просто передал тебе то, что мне дали. А, ну хотя я погорячился. Это же специальный кейс, наш фирменный. Такой никак не взломать. Но если ты только где-то такой же пустой не нашел и не начинил взрывчаткой, а информацию себе взял. Хотя ты должен был знать заранее как-то. Короче, знаешь чего? Я вот надумал. Надеюсь, ты надежный парень и доверять тебе можно. Знаешь, кто мне информацию должен был поставить? Кто? Долго из Звонцов. С блокпоста, получается, в Рыжем лесу. Если не он, то лично через посредника. Так надежнее. У нас что-то типа контракта на взаимовыгодных условиях. Он не информацию, я ему плату. Но что-то мне подсказывает, таким вот образом он решил прервать наш контракт. Ну что ж,
Ты знаешь, что надо сделать? Что? Убей этого Звонцова и всех, кто вокруг него. Весь блокпост уничтожь. Они все были в доле. И они все это заслужили. Да, Звонцова мне принеси. Ну что, согласен? Ну, давай. Ну, это как-то да. Конечно, убивать долговцев не хочется. Но Звонцов поступил подло. В плане того, что он взрывчатку подослал вместо того, чтобы ППДА маякнуть, что не, давай остановимся. Типа, все. Наши условия с тобой стали невыгодны. Пробежимся по нашему пути аккуратненько. У нас стамина уже заканчивается. Поэтому будем прям аккуратно. И будем передвигаться в Лиманск. Но это тоже интересно, захват сюжета. То, что сходи, он типа положил бомбу, порешай его. Ну ладно, встретимся прямо уже на блокпосту на Лиманске. Так, мы продолжаем. Вот мы уже на Лиманске. И сейчас будем решать долговцев. Гранаты у меня, если что, есть. Есть. Но у меня патронов мало, и мне это не очень нравится, ну ладно. Так, я предлагаю начать прямо отсюда, чтобы прям сразу его завалить. А там... Понял, вопросов. Конечно, был бы как профессиональнее вот так. Давайте сейф. Двоих просто. Потому что если бы я этого не убил... Да-да-да, продолжим. А ты где? Дядя? А как ты? А как ты попал сюда? Расскажешь? О, вот это было хорошо. А кто остался? Один. Давайте на тонких лапках осмотрим все. Ну, патронов хватило, и это хорошо. Ну, давайте теперь их пополутаем. Будем забирать у них все. Отдай. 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 Абаканчик хочу. Не хочешь там? Абаканчик хочется. И вот никак его не поднять. А что если загрузиться вот на автосейве и попробовать так, чтобы бакан подобрать, потому что его никак не подобрать. Так, давайте продолжим. Вы еще раз посмотрите, как мы разваливаем тут долговцев. Долговцы на самом деле скотины еще те, потому что подставлять не очень классно. Давайте сейф. Уложил. Спать. Спать. Спать, я сказал. Откисни. Без гранат. Он прям себе ее закинул. Хорош. Двоих одним выстрелом. Вот это. Вот. И теперь у нас есть Абакан. А у тебя ничего не было такого из оружия, да? Ну ладно. Спас. Кстати, в очень плохом состоянии. Прям в очень. Мне кажется, ремонт будет слишком дорогой. Давай. Тайник в рыжем лесу. Рюкзак в шахте. В какой из? Ой, это прям тут. Потом сходим. Привет, Звонцов. Так. Проверим. Так, сходим аккуратно. Потому что мне кажется, что вот с Абаканом будет получше бегать. Потому что он почти в идеальном состоянии. И вот прям пушка. Пушка-гонка. Я думаю, спас оставить. Сходить сейчас до лесника и починить его. Потому что он прям слишком в ужасном состоянии. И вот надо все разрядить. Потому что тут пистолет один питается патронами такой же, как Глок. И вот он. А на Глок патроны не купить, к сожалению. Теперь будем с Абаканщиком бегать. Уже хотя бы что-то. Возьмем, кстати, мою Ксюху, которая лежит. И продадим. Сейчас ходим, починимся, продадим. И пойдем к Сатрапу отдавать ему ПДА Звонцова.
Ок, и еще и детектор нам дали. Прикольно. Ну, давайте, чтобы вы не смотрели этот скучный геймплей. Или... Я сделаю, скорее всего, паузу. Встретимся прямо уже у Михалыча. И посмотрим, сколько будет стоить починить спас. Так, вот мы уже и подходим. Я вырезал просто, как мы идем по лесу, потому что у нас перегруз достаточно сильный. И стамина еле восстанавливается и очень быстро тратится. Здорово, Михалыч. Я к тебе. Сталкер водку просто пьет, его эта жизнь не волнует. Сколько ремонта бакана? 1000, согласен. Хреновые пацаны. Что у них совести совсем нет у этих. За неделю по дошвега плык. Но мне кажется, стоит починить, потому что спас за 4000 нигде не найти. И побегать за спасом. Так, зайдем в наш тайник. Возьмем патроны. Ксюху я смогу утащить? А если я сделаю так и вот так? Все, я смогу тащить Ксюху. Вот у нас починенный спас. Все починенное. Разрядим, проверим, все ли мы разрядили. Сходим сейчас до лесника, продадимся. И как вовремя я зашел к леснику прям. Привет, лесник. Забирай. Забирай все. Сколько за USB ты даешь? 200 рублей. И детектор, и хвосты забирай. И пиво забери. Забери немножко бинтов, мне так много не надо. И этого забери. И мне кажется, что выгоднее будет продать ПМ. И чтобы у нас остался Глэк, который лежит. Продать вот так вот все ему. На 4000. И можно было бы что-нибудь у него... Вот, как раз. То, что надо. 50 дроби. Я как раз спас себе купил. Доброго пути, сынок. Еще не доброго. Желаю. Случайным Я еще не гостем ушел. забрел. Молчи. Я даже еще не ушел. Это для чего патроны? Видите, у нас 17 ПБ. Я как понимаю, не для него нужно. Конечно, жалко, что ты не хочешь покупать. У меня 4 ксюхи и 3 пистолета, их придется просто выбросить. Ну ладно. Опустим этот факт. Я у тебя воды купил. Еще бутылочки 2. И давайте, как Прямой кончится... дороги тебе, парень. И давайте, как кончится пси-шторм, мы продолжим. Так, а мы с вами продолжаем. Пси-шторм кончился. Давайте сходим. Вороны валяются. Ну ладно. Сходим, положим. Вот это все не нужно. Здорово, брат. Да, здорово. То, что вообще нам не нужно. Возьмем Глэк и патроны для него. Все, что разряжено. Давайте-ка пока сапога отдадим. Ох, стемнело как. А нельзя отдать. Американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Давайте сходим на блокпост Долговцев и там поспим. Конечно, без видения дороги очень плохо все видно. А вот теперь по дорожке мы бежим. В темноте вообще ничего не видно. Вот так вообще темнота. Дорожка. Опси, собака. А я не пропустил вход? Пропустил, потому что вот тропинка. Понял, тропин. Вообще не имею вопросов, мне еще и патроны дали просто так. Поспим, сходим к сатрапу, сдадим ему квест и пойдем. И проверю еще раз Долговцев. Давайте поспим. Водка.
радиация ушла. И давайте поспим до часов так 7. Нам сразу лесник и фанат написали. Давайте покушаем. И попьем. Сходим к сатрапу, сдадим ему квест. И прекрасно все. И сходим до лесника и фаната. Давайте сходим на Лиманск, то что он к нам ближе всего. Вот со Спасом другое дело. И встретимся уже в Лиманске. Так, вот мы уже на Лиманске. Возьмем бакан, то что мало ли кто нас тут может встретить. И пойдем до сатрапа сдавать ему квест. Давайте пробежимся, как обычно. И давайте вырежем. Давайте я вырежу этот... А, нет, уже поздно вырезать. Я хотел вырезать то, что как я бегу до них. И все. Ладно. Так, у нас все перезаряжено. Все заряжено. А вот тут финтушами. Поняла, мышь? Аномалии на каждом шаге просто разбросаны. Давайте сходим, сдадим ему квест. Мне кажется, что это будет логично, раз мы уже тут. Понял. Вот я подал Звонцова, все убиты. Благодарю тебя, военный, держи награду. Ты сильно нам помог. Теперь когда предатели мертвы, мы можем спокойно собирать свои манатки и уходить. Оставаться здесь небезопасно. И дал нам какой-то артефакт. До встречи. О. Ну, много дроби. Ее никогда не бывает много. Давайте пока, раз вы ушли, я сломаю эти ящички. Потому что с первой... О, патрон на ПМ. Потому что с первой серии хотелось их забрать. Еще патроны. И ничего. Ну все, можно, в принципе, идти теперь к леснику. Дал нам он бархат. Ну, неплохой артефакт, но вот это радиация. А у меня нет ничего нового от радиации. Сделаем под сейф. И побежим. Стамина восстанавливается. Ой-ой-ой. Ну вот, вторая серия намного интереснее получается, чем первая, потому что и ученых мы нашли, и ученые исчезли, нужно разведать, ну, нужно узнать, ну, куда они свалили. И долговцев порешали. Прям вторая серия уже своим сюжетом радует. Давайте встретимся уже на мосту. Уже у моста встретимся в рыжем лесу. И пойдем до лесника. Так, а мы с вами продолжаем. Вот мы уже в Лиманске. Я вот помню то, что я сейчас снова проверю долговцев. Я помню, что я когда зомбарей проверял, мне 2 раза с одного из них же на тайник упал. Поэтому сходим, проверим обязательно. Ничего у тебя не появилось. У тебя тоже никакой тайник не появился. Выдыхайся как-то я слишком быстро. О, на янтаре. Вот видите, проверял, а все равно попался нам. Идем до лесника. Выполним квест лесника. Скорее всего, к фанату сходим. Ну, конечно, сюжет очень интересный, потому что вот, ну, вот мы пойдем выполнять квест лесника, но, скорее всего, пошли снова сюда. Не знаю зачем, но я думаю, мы туда еще вернемся. И заберем тайник, рюкзак в шахте. А где нам тайники еще насыпали? Вот, кстати, тут радар. Теперь на армейских складах расположена, кстати, база свободы. Так, это завод Росток. На Ростке у нас теперь база Долга и бар. Ну, ученые на интернете, как обычно. У нас один тайник тут. Ну ладно, потом уже когда будем там сходим, проверим. И
получается, на негропором у нас теперь ученые поселились. Но локаций много, и сама модификация, она слишком, ну, не очень длинная, но она достаточно длинная. Давайте, кстати, проверим, заряжен ли Глэк, заряженный в боевой готовности. Вот как раз до лесника сходим, продадим ему патроны натовские, ПМовские. СВТЦ пак просто шикарен. Оружие опусти, мужик. Нет. СВТЦ мод просто шикарен. И модельки другие, все другое. Прям намного приятнее смотреть, чем в ваниле. Давай быстрее до лесника. И вначале продадимся Случайным ему. гостем забрел ко мне. Так, давай вначале продадимся, потом почитаем с тобой диалог. На. И снова здравствуй. В общем, у аномалии места буквально нетронутые. Мутанты не могли бесследно растащить останки нескольких человек. И что мне делать? Ты бы мог прямо сейчас отправиться на Янтарное озеро, выдвигаться, там уже и бункер ученых. Слушай, если хочешь помочь ребятам, которые в аномалии испарились, возьми эту вещь. Это старый детектор, слегка подкрученный. Он ищет пространственные порталы. Побегай там, поищи. Я думаю, что дело в этом. Как мне его использовать? Ну ничего сложного. Если ты применял детектор артефактов, то точно так же. Думаю, объяснил. Ну да. Доброго пути, тогда. сынок. Получается нам идти к аномалии. Давайте мы сходим к фанату, потому что он нас тоже звал. Денег у нас 11 тысяч. Он нас там Ясно, вызывал. мы Такое вам как? Как вас много? А никак. Хорош. Сходим к фанату. Проведаем его, потому что он поселился тут. Скажите, пожалуйста, что вы убрали контролера, и он не будет метаться на всю пещеру, и будет классно. Еще один тайник на инвентаре. Неплохо. Да, они его убрали, мою обузу. Все, он тут просто застрял, и такой цифр в прошлой серии схватил. Так, дай тайник, не дашь. А ты дашь? В Лиманске ж. Давайте посмотрим, где он. Он такой в Лиманске, а где? А, Лиманск. Давайте посмотрим, где он. Он аж тут. Ну, сходим на Лиманск в этой же серии, заберем. На янтаре. И там последнего не проверил. Сходим, посмотрим, что за артефакт. Правда, я вырежет момент, чтобы лишний раз не томить время. И вот фанат тут находится. Привет! Ну, здравствуй, ты фанат, звал меня? Да, мужик, звал. Слыхал, ты здорово сталкерам помог. Вот пещера освобождена от монстров благодаря тебе. Я бы хотел кое о чем тебя попросить. Что ты хочешь? Ты вроде еще человек знающий, опытный. В общем так, мы с нашими шли сюда с янтаря на армейские склады. Была уже темная ночь. А когда мы шли через заповедник... идем как ни в чем не бывало. Приходим сюда, осматриваем всех и замечаем, что одного нет. Никто не понимает, как он мог отбиться от нас, если шли следом друг за другом по тропинке. Ты случайно не видал такого? Проныры кличут. Нет, не видал. А куда он мог деться? Без понятия. Он на янтаре дозу излучения цепанул нехилую. Позже бред всю дорогу нес. Мы думали уже дойти до безопасного места, допилили ему дать. Такого дела. Но сам он делся куда-то. Пропал на пустом месте. Мы этого нашего послали на поиски бойца, так и тот не вернулся. Что же мне делать? Чертовщина какая-то происходит. На утро пробовали обыскать лес? Еще бы, мы вместе выдвинулись туда. Следили друг за другом. Вообще никаких следов пропавших людей. Абсолютно. Только на кровососов нарвались. Знаешь, что самое интересное? Мы тогда-то по грязи шли. След ботинок того бойца знаем. Следы его нашли, смотрим, а след обрывается. Так и не поняли, исчез он что ли без следа. Если бы на том месте был пространственный пузырь, то мы бы все в него угодили. Так почему именно он один? Я ни черта не понимаю. И куда делся второй? Убежал со страху? Поможешь нам разобраться в этом? Я тебе по гроб жизни буду обязан. Ну, давай. Сходить к леснику. Слушаю тебя.
На твоей, на твоей. И еще раз проверим, на всякий случай. В этой серии мы обязательно сходим в Лиманск, заберем тайник, потому что в Лиманск, я думаю, мы не скоро попадем, просто наемники оттуда ушли, долговцы убиты. Второй пси-шторм, неплохо. Ну давайте тогда... он даже тут мне... Все. Давайте тогда сделаю паузу, и как пси-шторм закончится, мы продолжим. Так, а мы с вами продолжаем, пси-шторм закончился. Сходим до лесника. Второй пси-шторм, конечно, слишком сильно за серию. Если еще и выброс будет, я буду удивлен. Сходим потом в Лиманск, я думаю. Мужик, ты оружие Заберем вот этот тайник и сходим обыщем местность. Ну, я думаю, что дойдем до аномалии, а в следующей серии обыщем местность. Бухта лесника. Диспетчерская. Здорово ж. Так, у тебя прицелов нет так случайно? Кобра. Дорого слишком. 20 тысяч за прицел. Без него походим. Ты не знаешь сталкера по кличке Проныра? Не слыхал, что случилось? В шахтах фанат обосновался, а боец его Проныра бесследно пропал в лесу ночью. Еще одному не повезло. Наверняка ты знаешь немного об этом лесе, что полон каких-то портальных аномалий, которые почему-то активируются лишь в ночное время. А днем ничего. Вероятно, он попал в пространственный пузырь, который переместил его в таинственное место. А остальные обошли его стороной. Аномалии еще с 2012 года бушуют здесь. Сначала мутанты все пропали, ну кроме некоторых почему-то. Потом стали исчезать люди. Вошел в лес в ночь и не вышел. Недавно еще какой-то призрак объявился возле электрической аномалии. А что за привидение? Люди поговаривали, что видели силуэт какого-то человека, который строго в одно и то же время, примерно с часу до 3, бродит около аномальной чащи. Что-то шепчет себе под нос неразборчиво. Его многие опасаются, так как не понимают, что это может быть. Второй же год подряд, абсолютно каждую ночь, ровно по тому же маршруту, следует, а потом исчезает. Вдруг ты захочешь повидать его? Ищи его очень поздней ночью у аномальной рощи и прилегающей местности. Опасайся порталов. Одинокий скиталец. Давайте купим у тебя дробь, потому что со спасом. Прямой дороги тебе, Ну, парень. спасибо. Давайте сходим в Лиманск, заберем тайник. Я, кстати, почему не хочу продавать этот артефакт? Он слишком хорош. Я хочу что-то найти на минус Оружие радиацию. опусти, мужик. Да. На минус радиацию и повесить его себе в пояс. Давайте сходим в Лиманск. Найти призрак сталкера. Лесник поведал мне о таинственном привидении, уже много месяцев бродящем по рыжему лесу, исключительно в ночное время. В районе аномальной чащи. Нужно найти его и попытаться установить с ним контакт. Ну, давайте я схожу в Лиманск, возьму тайник и встретимся прям вот на переходе. Встретимся прям вот на переходе, который на эту тропинку идет. Так, а мы с вами продолжаем. Я зачем-то начал, извиняюсь. Так, вот мы продолжаем. Я сходил, забрал тайник. Там лежало 2 аптечки. Лежало 2 обычных аптечки. И я еще нашел там энергетик. Просмотрел долговцев. Мне упало 2 тайника на инвентаре и 1 на армейских складах. И давайте если у нас детектор немножко получше, сходим и заберем тут тайник. Но перед этим сделаем... Ой, не тайник, а артефакт. Если... да, он тут есть. Давайте аккуратненько. Так, аккуратно, очень. Пока разряжалась, я это уже все сделал. Выбегаем, и нам что-то за артефакт дали. Крест. А я повешу себе его в пояс. Он не дает никаких отрицательных штучек. Он нам только все повышает.
Давайте сейчас дойдем до Южной шахты, посмотрим тайник и, пожалуй, на этом серию закончим. Мне кажется, серия вышла интересной из-за переворота сюжета. То, что группа ученых пропала, где она может быть, найди ее. Так. Заходим в Южную шахту и идем забирать тайник. Где он там? Рюкзак в шахте. А шахта закрыта. То есть дверь заперта, а ключ там внутри? Я вас понял. Так. Найти пространственный пузырь. Давайте перед тем, как найти пространственный пузырь, мы найдем с вами, посмотрим, есть ли тут артефакты, что был пси-шторм. А там, как известно, после аномалий ничего не становится. Я вас понял. Ну что ж, мне кажется, пожалуй... Ой, стоять. А ничего тут и нет. Мне кажется, давайте на этом закончим серию, на этом же камушке. И в следующей серии мы найдем пространственный пузырь. Давайте возьмем задание. И в следующей серии мы найдем с вами пространственный пузырь и разведаем тайну этого леса. Рыжего леса. Лиманским заповедник. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А поставить лайк нужно, потому что если вы не хотите застрять, как... Если вы не хотите исчезнуть как ученые, то поставьте лайк. И у вас будет в жизни все прекрасно. Вам не сложно, мне приятно. Подписывайтесь на канал. И ждите следующей серии. Всем пока.